Красота, красота природы. И мы внесем свою лепту. Тут у нас 2 мешка больших есть. Сделали почин по очищению вот этого места на слиянии рек. И сколько мы набрали, увозим. И, дорогие друзья, у нас еще у всех есть возможность поучаствовать в очищении Матушки Земли. Просто приехали, сколько-то забрали немножко, а потом вам приятным бонусом будет то, что здесь в Афонином лугу есть прекрасная вода, родник. Очень вкусная.